что это очень важно, что вот в такое непростое время наш университет явился таким плацдармом для нашего взаимовыгодного сотрудничества, для того, чтобы обеспечить действенную интеграцию всех наших славянских государств. Дякую. Шароги друзья, любви друзья, наши соседи, я думаю, вы разумеете, Я тільки почну українською мовою, а далі буду продовжувати мовою говорити тією, яку ви краще розумієте, мовою колишнього нашого старшого сусіда, колишнього старшого брата. Тому я сьогодні з удовольствием приїхав в этот університет. Мы в Украине очень ценим белорусскую дружбу. Для нас очень интересна и важна научная часть сотрудничества с белорусскими товарищами. И учитывая то, что нам очень близка вот, специфика вашего университета, нам хотелось поближе завязать наши отношения научные методические, отношения дружеские на уровне студентов, преподавателей, на уровне конференций, наших взаимных публикаций, ну и вообще на, на всех уровнях человеческих, потому что мы с вами действительно братья, мы очень близко находим от Киева, 250 километров, это совсем, совсем близко. Поэтому наш визит вот нашей делегации сегодня посвящен этому моменту. Я очень благодарен руководству и Республике Беларусь. Я знаю, что у вас все это дело очень ценится. И местным властям, и, конечно, в первую очередь ректору Светлане Николаевне, которая приняла нас. И я думаю, что вот такое начало оно будет очень плодотворным, очень важным для науки и, конечно, для укрепления дружбы между нашими братскими народами. И вы там вы тоже очень близки с Иваном Михайловичем, потому что я вам всегда говорю, что образование становится серьезным бизнесом, и это подтверждают исследования непосредственно Ивана Михайловича, потому что для нас важно не только произвести очень качественную образовательную услугу, но опять же сделать наш университет успешным, сделать его финансово устойчивым. Нашему университету в этом году будет 85 лет. Поэтому мы, конечно, приглашаем в первую очередь руководство уже сейчас. И, конечно, всех вас, кто сможет приехать, мы с удовольствием радушно примем вас.